Оборванные провода и сотни поваленных деревьев. Такую картину сегодня можно было наблюдать по всему Саратову. Сильный ветер срывал рекламные конструкции и линии электропередач. Из-за поваленных деревьев было затруднено движение трамваев. Саратовцы с раннего утра обрывали телефон городской службы спасения. Начиная с 4 часов утра в городскую службу спасения поступило множество звонков от жителей города, связанных с сильным ветром. Очень много деревьев падало на улицу города, как на проезжую часть, так и во дворах домов, на автомобили, на провода. Светлана припарковала свою машину на обочине вдали от сквера на улице Рахова. Но упавшее дерево все-таки достало дорогое авто и разбило заднее стекло. С кого требовать компенсацию за причиненный ущерб, женщина теперь не знает. Я считаю, что пострадали незаслуженно, потому что специально переехали на место, где нет деревьев, не растет, потому что не ветер с утра. И попали, несмотря ни на что, конечно, мягко говоря, обидно. Скорость ветра в понедельник достигала 30 метров в секунду. По прогнозам синоптиков, ураган будет продолжаться еще сутки. Во всем виновата аномальная жара, которая стояла всю прошлую неделю. Сегодня до Поволжья добрался холодный фронт. Соприкосновение фронтов теплого и холодного, северного, полярного, привел к тому, что сначала бурное тепло, потом столь же резкая перемена обстановки, и дождь, град и так далее. Подобную картину, когда журналисты просто выносят из кадра ветром, мы привыкли наблюдать на американских и японских телеканалах. Но сегодня саратовский ураган не уступает по силе. С моим весом около 60 килограммов очень тяжело устоять на месте. Роман Гальперин, Алексей Чудин, новости, телеобъектив.